Зараз я пропоную послухати, що розкаже нам моя колега громадського Одеси Олена Гладкова. Вона зараз нам на прямому зв'язку з кайпом. Вона розкаже про те, як сьогодні проходив марш героїв в Одесі. Да, привет. Мы сейчас возле памятника Дюку. Сегодня состоялся марш УПА в Одессе. Все мероприятие заняло меньше часа. Участвовало около 150 человек. Сначала они возле памятника Шевченко собрались, развернули флаги были варианты идти или не идти. Насколько я знаю, часть активистов идти маршем не хотела. Но в последний момент выстроились в полону, прошлись от памятника Шевченко к памятнику Дюку. Все обошлось спокойно, без провокаций. Ребята жили факелы, правда, стреляли петардами, пели песни, выкрикивали лозунги. Ну и, в общем-то, все. Возле памятника Дюку находились где-то, может, минут 20. И сейчас, на данный момент, уже практически все разошлись. Он видно буквально, буквально несколько человек осталось. Мероприятие прошло спокойно, хотя, насколько было видно, возле памятника Шевченко, еще в начальной точке э -э, находились пророссийские активисты, но ничего не случилось, слава богу. Все.